Стратегическое учения Збройных сил Беларуси и России ход 2013 завершены. Проходили они на шести полигонах Беларуси и России. У у них взяли удел свыше 13 тысяч военнослужащих двух краин. Среди тех, кто выполнил учебно-боевые задачи, были 67 резервистов территориальных войсков областного центра. Такие вушения проводятся раз в два года по домовленности с Российской Федерацией. На этот раз войсковые группировки двух стран смагались с террористами, оховывали важные стратегические объекты, узмацняли охову державной мяжи. Самые активные удел в ушениях с белорусского боку принимали и резервисты, которые уходят у силы территориальной обороны. Свои учебно-боевые задачи они выполнили на полигоне Брестский. И необходимо отзначить, справились с этой задачей наведательно, даже не глядя, что прошли десятигодие с момента их звольнения у запас, как, наприклад, брати близнята Вячеслав и Геннадий людка У свой час не разом скончили Ленинградское высшее военно-морское училище імя Ленина. Служили на Чорним море, Потом у 38-й мобильной бригаде и войну армія в, в Ушейні захад 2013 Было очень приятно вспомнить нашу службу. Очень приятно одеть военную форму, пожить суровыми армейскими буднями, вспомнить. Все, что, чему нас обучали в учебных заведениях военных. Ну и мы считаем, что это большая честь для любого мужчины встать в любой момент на защиту Родины. Офицер, находясь даже в запасе, не должен забывать о своих профессиональных навыках, приобретенных в учебных заведениях и должен понимать, что каждый мужчина вообще должен понимать, что защита Родины это священный долг. По выниках учения в два брата тримали чарговые войсковые звания подполковник. Повиншовать у всех территориалов завершением учения в заход 2013 приехал старшиня Брестского гарвы Конкама Александр Палышенков, который сам является керовником подразделения территориальной обороны. А кроме чарговых войсковых званий в запасе, все резервисты тримали грамоты и почули слова подзяки у свой адрес за сгладженную и службу. С той задачей, которая стояла перед нашим отдельным стрелковым батальоном территориальных войск и штабом района территориальной обороны, они справились в полном объеме и успешно справились. Это отмечало и руководство Министерства обороны, которое проверяло нашу работу, и те участковые посредники, которые непосредственно принимали активное участие в ходе проведения, выполнения задач нашим стрелковым батальоном на полигоне. Проходжение упевненным строевым шагом говорит об том, что былых войсковцев не бывает. Я не завсёды, когда это потребуется, у строи. Юрий Печур, Александр Сивицкий, областные новины, Брест.